Пау, вы попали на новое видео демона. Мы продолжаем играть в нашу игру. Давайте начинаем с нашего задания. Покормите зомби мозгами. 19 раз надо их покормить. Как вы помните, нам надо еще доделать нашу работу. Так вот, у нас есть две наших зомби, и надо еще малышей зомби. Так у нас по зомбакам нормально. Давайте начнем. Так, идемте. Ах да, сейчас в конце мы купим маску, которую я обещал. И давайте наберем 4 лайка, чтобы вышла новая серия. Для вас это не трудно, просто нажать на лайк. Я верю, что мы наберем 12 лайков. Так, давайте дождемся, пока они выходят. Оба, прикольно. Один уже накормлен. Так, давайте твою бросим на стол. Оба. Все, мы сделали это. Мы убили всех зомби, получили одного мелкого. И я думаю, мы закончим этот уровень. Перейдем уже на зимний. Я снова нарисую картинку и все. Блин. Так. Да, только крыло может быть. Так. Так, открывайте. Так, нет, ты не убежишь. Да блин, убежал. Ну ладно. Не успели, просто быстро. Так, это вот так. Опа! Ой, оба, много мутагена этого. Так, давайте еще раз. Сходим. И в конце купим нашу новую костюм или маску. Так, опять. Ой, свою маску. Осталось еще 9. А что это? Они сгнили просто. Нам типа это не засчитали. Блин, как сложно. Не понял. Когда они оба низкие, то они не сгнили. Так, хотел ударить. Так, все, поймал. Еще осталось двое. Думаю, они сожрут эти мозги. Они крадут же. Это же мелочь, крадет их мозги. А я забыл. Чуть бы его не отпустил. Ну все, мы выполнили задание. Давайте войдем в кафе. Там еще какое-то задание. Ага. Наполнить.
Так. Вот, смотрите, предложение. Нет, не хочу это у нас. Так. О, давайте вот такую вот купим. Вообще крутая. Никто еще не делал. Вот это еще какой у нас. Давайте. Так. Дракона купим. Давайте. Мне нравится она. Думаю, вам тоже нравится она. Если нравится, ставьте лайк. И мы идем, давайте сюда. Там еще надо на бабушку поохотиться, но это мы в следующей серии. Следующая серия будет с этим. С зимним этим миром. Блин, ну ты куда побежал? Блин, как бы мне этих не упустить. Этого-то я не упущу. А вот это там... О! Идеально. Так, давайте. Вы оба сможете. Давайте, давайте. Мне надо задание выполнить. Оп, давай. Так. 2 можем. Ложим. Да блин, этот крадет просто. Мелкий крадет просто мозг. Так. Все, мы выполнили. Так. Можем сейчас пойти в кафе. Там, по-моему, нам хватает, да. Давай. По-моему, хватит. Если мы еще раз не помним. Поэтому давайте еще пойдем в бой. Так. Вот. Еще раз. Идемте. Давай. Так. А не скажу, это верно. А я... Блин. Трех не вовремя. Так, давай не мелкого. Так. И 2 миллиона. Так. Оп, бегим. Блин. Давай, давай. Думаю, да, yes. Это все благодаря вам, подписчики. И я так стараюсь играть. Если вы хотите, чтобы быстрее выходила серия, ставьте просто лайк. Ваш королевский лайк. Ставьте лайк, набирайте ровный счет лайков, и я выпускаю новая серия. А в Майнкрафте тоже скоро выйдет, потому что у меня проблема с Майнкрафтом. Там какая-то. Так. Идемте. О, джекпот. Ну какой? Да, 2 галки. Ну ладно, через 4 часа. Так, 50 будет. Опа! 29. Так. Надо идти в кафе еще. Улучшить машину. Что мы делаем? Мы на машину. Так, еще собрать желе. Так, давайте не будем болтать и сразу пойдем. Собирать. Наши. Если не успеем, то ладно. Давай.
Но нам надо было поймать еще одного. Давайте еще одну. Так, давай. У нас еще время много. Так, давайте. Давай. Лимон. Лимонные зомби. Поймали. Оба. Оба. В голову. Туп. Все поймали. Так. Есть. Все. Идем сюда. Желе. Запускаем. И сегодня придется на бабку еще охотиться. Давайте сначала найдем этих с бомбами. Так, тут 7. Много. Так. Оба. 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 Идеально. Просто отлично. Давайте. Еще раз. Бомбу даже создал. Оба. Ну хотя бы бомбы там. Так. Оба. Все. Идем в кафе. Так. Давайте на бабку охотиться. Такая музыка владу. Так. Оба. Так. Я на тебя очень сильно хочу. Походу. Походу. Ну ладно. Оба. Зомби, по-моему. Зомби-босс. Ой. Босс. Да. Блин. Так. Еще раз. Ой, у нас тут прям на последний жар защита. Так. Ладно. Оба. Ага.
Давайте продолжать. Идемте в кафе. Так. Давайте. Заряжаем машину нашу. Давай. Так. Давайте. Все. 30 уровень. Ого. Новый зомби. Ну да, я это уже видел. Это простой белый коктейль, его надо одним. Вот есть здоровый вот этот жирный зомби. А еще другие. Надо еще вату. Ну вату мы сразу сделаем. Ладно, спасибо всем за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь. А с вами был Демон. Всем удачи, всем пока. Набирается 4 лайка и выходит новая серия и по Майнкрафту, и поэтому давайте.